отель Сирена, билет в отель. Пироженка. Что это такое? Клубника в шоколаде. Клубника в шоколаде. Понятно. Шампанское розовое или вино розовое. Junior Suite, 45 квадратных метров, 2+1. Это вот балкон. Балкон большой. Ой, вот отсюда даже видно территорию горки. Горки, море, какая красота. Здесь кровать раскладная. Еще 2 кровати. То есть не маленький, стандартов нет вообще. Номер очень хороший, нам понравился. В отеле конкретно стандартных номеров нет, то есть это для них и есть стандартный номер. Номер большой, сами видели, да? Сейчас мы будем смотреть номер, у него 100 квадратов, при этом максимальное размещение 2+1, то есть 3 человека. Это ванная комната в номере. При выходе из ванной комнаты такой вот шкаф-купе, достаточно вместительный. Сам номер двухкомнатный. Это первая комната, больше напоминает гостиную. И вторая комната — это спальня. Телевизор. Там у нас балкон достаточно большой, хороший вид на море. Хорошая кровать. Но 100 квадратов это серьезно, это не маленький номер. Маленький он быть не может. Так, раз, два, 2 комнаты. И отсюда также вход в ванну. То есть 2 ванные комнаты. Здесь это зеркало. Здесь тоже идет шкаф-купе. Также здесь телевизор. Диван, насколько я понимаю, разбирается. Коридор, выход. Сейчас пройдем на балкон. Балкон такой здоровый. Очень здоровый. А балкон только на этот номер, да, такой большой? Прямо что-то шезлонги, прям вот очень, ну очень-очень большой балкон. Тут можно дискотеку, наверное, устраивать. И вот какая тут территория видно. Вот она какая красивая. Максимальное размещение в этом номере 2+1. Да. На такой большой номер 2+1.
Ну, отель достаточно хороший, номера нам понравились, территория, то, что видела, мне понравилось. Вот, в принципе, достаточно хорошая пятерка. Не люксовая, без особой пафосности, но все необходимое есть, номера хорошие. Твердая 5. Сейчас музыка, живая музыка. Да? Это бар. Сегодня в этом баре какое-то шоу будет проводиться. Здесь кондитерская и десерты. С террасы хороший вид на море. Территория отеля. Горочки такие не маленькие, нормальные. Отдыхающие веселятся, резвятся. Тренажерный зал. Тренажерный зал, там крытый бассейн. Скорее всего, с подогревом. Подогреваемый, да? Да. Очень такой хороший большой тренажерка. Такая большая. Или в спа показать нам. Резервация на человека стоит 8 евро. Это итальянский ресторан, ресторан морепродуктов, южноамериканской кухни и турецкий. 7 баров. У нас центр в главном корпусе, all inclusive, за исключением процедур по уходу за телом, пилинги, маски. Детский клуб принимает детей с 4 до 12 лет. Остальные под наблюдением уже родителей. Можно няня от 15 до 20 евро в час. Летом в детском клубе у нас открыт детский стол, дети кушают там. Горки, качели по территории детского клуба, мини-дискотека вечером, каждый день мультики, анимация. Почему вы смотрите на меня? Wi-Fi на территории отеля бесплатный, без дождя, пляж, снаружи, в отеле, в комнатах, то есть везде доступно. Какое море? Море. Перемешку с мелкой галькой, практически незаметный. Вход в море плавный. Нет такого, что сразу глубоко. Протяженностью 300 метров. В нашем отеле у нас есть 2 гольф-поля. Это Султан и Паша. Для постояльцев нашего отеля делаются скидки. Цены узнавать там. Это все сейф, мини-бар, это все all-inclusive, бесплатно, в номере, в каждом. Мы посмотрели отель Сирена Белек Отель. Отель достаточно хороший, нам всем понравилось, хорошие номера, хорошая территория, водные горки, рядом море. То есть как бы территория при том красивая, есть сосны. Все отлично, все нормально.